Отказ от вредных привычек, правильное питание, физические упражнения. Об этих и других составляющих здорового образа жизни рассказали учащимся 2 класса. Открытый урок прошел в игровой форме. Главная цель – воспитание в детях бережного отношения к собственному здоровью. Проект «Культура здорового образа жизни» направлен на формирование здорового образа жизни детей, подростков и молодежи. Мы к здоровому образу жизни подходим не совсем классически, потому что мы считаем, что здоровый образ жизни – это не только физическое, например, воспитание, рациональное питание, а это еще физическое здоровье, это психическое здоровье, это соматическое здоровье и социально-нравственное здоровье. Младшие классы, потому что именно с этого возраста закладывается основная база у детей. Понятно, что мы можем говорить со взрослыми, но со взрослыми это просто немножко иная работа, это немножко другие подходы. 10 октября в гимназии номер 1 стартовал социальный проект «Культура здорового образа жизни». Организатором выступил Департамент образования мэрии Грозного и информационно-просветительский центр доверия, который более 10 лет реализует свои проекты в образовательных учреждениях по всей России. Я думаю, что все те уроки, которые проводила Наталья Андреевна, они бесследно не пройдут для моих учеников, это точно, потому что столько интересного и полезного она им рассказала и о здоровом образе жизни, и о том, что такое экология. Много чего дети наши узнали, и, наверное, буду делиться этими знаниями с другими ребятами и даже взрослыми. По словам школьников, они извлекли из урока много полезной информации. Мне понравилась встреча с Натальей Андреевной. Я много чего узнал. Я узнал, что надо вести здоровый образ жизни, что не должно быть вредных привычек, что нужно питаться едой, которую мама готовит дома. Пропаганде здорового образа жизни в Чечне уделяют повышенное внимание. Здоровая, целеустремленная, активная молодежь – залог светлого будущего. И от того, какое воспитание и какие ценности будут заложены в детях в раннем возрасте, будет зависеть их дальнейшая жизнь. За активное участие в проекте ребятам вручили грамоты, а завершилась встреча национальной лезгинкой. Мака Татаева, Шамиль Саламов, Ислам Расуев. Новости.